Настойка, коньяк, нефть, Вот так вот ты работаешь, да? вино. Там есть Варенье. варенье крыжовников. То есть из съестного у тебя только варенье. Остальное все алкашку. И лимон был. И лимон был, но ты его не покажешь, да? Он сдох. Потому что он сдох. Короче, вот такой холодильник. Это автомобиль для простой, для длительных. Я-то понял. Это набор дальнобойщика называется. Но я не пью за рулем. Понятно. Просто так возишь.